Доброе утро, моя любимая страна. Новый день и новая история дня для вас. К нам приедет француженка из Франции, собачка, порода такая. Приедет на плановую операцию по устранению хрюка и брахиоцефалического синдрома. Поэтому, если у вас такие породы, как мопс, француз, брахиоцефалы, пожалуйста, присаживайтесь, посмотрите и сделайте для себя выбор, нужно делать такую операцию или нет. Поэтому, кому интересно, идем вперед. Наша история продолжается. Смотрите, наши герои уже приехали на автомобильчике, и мы с вами идем навстречу. Доброе утро всем! К нам приехала семья на операцию, которую мы вам покажем немножко позже. Вот такие вот в штанишках. О, вот так вот. Наши владельцы поехали домой держать кулачки, а мы с вами передвигаемся в операционную. Наша история продолжается. Красавица Мия уже на операционном столе в состоянии пока релакса. В лапке стоит катетер, через который мы подадим основной наркоз. Поэтому хотел бы всех вас, кто смотрит, кто наблюдает за нашей историей, попросить: поддержите, пожалуйста, кулачки, чтобы наша история, наша операция прошла хорошо. Для отчетности покажу, что такое брахиоцефалический синдром. Смотрите. Вот беру вот так зажимчиком, хватаю мягкое небо, которое провисает. Смотрите. Вот такое вот мягкое небо провисает практически у всех ваших собак. У кого есть мопс, француз, группа брахиоцефалов. И наша задача удалить вот это образование. Вот это называется провисание мягкого неба. Вот отпускаю. Практически полностью все перекрыто. Вот такая вот история и такая подсказка для вас. Следующий этап операции — это ноздри. Вот смотрите, одна ноздря сомкнута, вторая уже прооперирована. При этом, если посмотреть на лампу, она без света. Почему? Потому что мы, украинцы, очень часто без света. При этом свет должен быть где? Правильно, в душе и сердце, а все остальное приложится. Поэтому приступаем к следующей ноздре. Наша операция успешно выполнена. Все, что планировали, все сделали на 5 баллов. Поэтому наша сегодняшняя героиня — пример для вас. Стоит или не стоит, нужно или не нужно, решение за вами. При этом сегодня как раз была операция по устранению храпа, апноэ, одышки и других нарушений, которые приносит данное заболевание. Поэтому идем в сторону пробуждения и набираем хозяйку. Рассказываем, что все прошло отлично, все прошло хорошо. Наша красавица в послеоперационном боксе потихонечку пробуждается. Вдох за вдохом, выдох за выдохом приходит в себя. Вот так вот. Владельцам показывать не будем. При этом покажем только ручки. Вот так. Наша красавица уже пришла навстречу владельцу. И все теперь будет хорошо.